выйти на сцену, да, вот сюда, вот на ту вот на эту точку, вот, вот сюда вот, вот, договорились, и сказать «Агния Барто», игрушки, читает Таня, и фамилию. Шамаева Русланова, потому что у меня... Две, двойная, все. Шамаева Русланова. Русланова, понятно? Так, начинаем с Сони. Агния Барто, игрушки, выступает Софья Решта. Молодец, хорошо. Пожалуйста, Тимур, начинаем. Агния Барто, игрушки, читает Тимур Мишко. Молодец, Тимур, молодец. Молодец. Похлопай, похлопай. Пожалуйста, да, хорошо. Игрушки! Читает Екатерина Сотникова. Екатерина Сотникова! Да. Как же хорошо скажи. Ну-ка еще раз, очень молодец. Пошли. Агния Барто. Игрушки! Читает Екатерина Сотникова. Молодец, Катя, Екатерина. Молодец. Сколько тебе лет, Катя? Семь. Хорошо. Агния Барто, игрушки, читает Елизавета Чуканова. Молодец, Лиза, молодец, похлопай. Агния Барто, игрушки, читает Арина Арбитян. И вот мы хлопаем. Пошли. Очень хорошо, Саша. На полке, на приборке жили 33 фигурки. Да? На полке, на приборке жили 33 фигурки. И теперь прыгаем и звук берем сверху. Сверху. И в этом шарике надутом мы взяли маленькую иголочку и проткнули дырочку. В шарике проткнули дырочку. Да? И тогда у нас получается такой звук. Отсюда выходит воздух. И мы выдавливаем со всей силой этот звук. На следующее упражнение. Следующее упражнение – мотоцикл. Пишите за мной. И пошли правой ножкой. И... Там соседи, да, вы свои смотрите. В дверь звоним. Один звонок.
Никто не отвечает нам, слышишь? Никто не отвечает. Никто. Еще раз. Два раза звони. Ну-ка, давайте другой рукой попробуем три раза. Тогда изо всех усилий. Хорошее дыхание взяли. Повторяем за мной слова. Мы стоим с вами на берегу моря. Да? Прекрасная погода. И вот волны. К нам подкатывают волны. И дотрагиваются до наших ног. Да? И мы говорим. Послушали слова. Первая волна. И первая волна коснулась только пальчиков ног. Приготовились, пошли. И первая волна. А вторая волна уже коснулась по щиколотку. А третья волна коснулась уже до коленочек. Третья волна. Нужно сказать, а чудесно и радостно. Добротавались, зелье, засмеялись и запели, ушками захлопали, ножками затопали.